До леса. Да. Да прямо просто. Давай. Скоростной самцепёк.
Здорово. Ну. А я хер его знаю. Ну, поедем. Поедем на большой. Давай, сейчас так. Ну. Пятое. Пятое. Ну, поехали. Поехали.
А что мужик тут хотел? Ключи сломалось его. У меня нет. Понял. Едьте вперед, мы за вами. Давай. А я не могу. Прямо едь.